консерватории и руководителя хорового отделения Казанской музыкального театра Казанской государственной консерватории. Альфия Ибрагимовна Захарова. Я считаю, что сегодня уникальная встреча, поэтому будем общаться, задавать вопросы, интересоваться, пользоваться случаем и просить, в общем-то, Альфию Ибрагимовну ввести нас в татарское искусство, истинное татарское искусство, которое, к сожалению, от нас находится далеко. Мы стараемся здесь делать то, что можем, то, что нам доступно. А Альфия Ибрагимовна и ее коллеги сегодня предоставили нам такую возможность погрузиться, насколько возможно, глубоко и получить удовольствие от общения. Передаю микрофон. Смотрите. Можно без микрофона? Нет, да? Қайырлы күн, қадірлі достар, тамашашылар, туғандар, достар, коллегалар. Біз бик шат. Яңадан әйтәм, бүген мастер-класс булды безнең. Яңадан сезгә зур рәхмәт әйтәм. Бу йортка, изге йортка рәхмәт әйтәм. Чөнки монда эшләгән кешеләр бик күп көч бирделәр, бик иҗатлы кешеләр, иҗади кешеләр. Менә без бүген Тукай, да, около памятника Тукая прогулялись. Это же тоже ваш труд. Это огромная лепта татар, которые находятся вдали от исторической родины и живут полноценной жизнью, живут жизнью национальной, сохраняют татарский язык, культуру нашего татарского народа. И вот то, что в этом году президент объявил годом сохранения культурного наследия народов России, мне кажется, это подтверждение тому, что мы сегодня с вами встречаемся, то, что мы неравнодушны, то, что наша миссия — создавать такие условия, чтобы не только повторять то, что было сделано нашими предками. Это многие уже поколения музыкантов и историков, и этнографов, и деятелей культуры делали. Но еще создать такой пласт, чтобы нами гордились наши потомки, чтобы они говорили, что мы не только повторяли, сохраняли, но еще сумели создать новые жанры, новые формы общения, музыкального общения на родном татарском языке. Вот в прошлом году был блестящий конкурс хоровых коллективов. У нас в Казанской консерватории проводят ежегодно Казанскую хоровую ассамблею. И в рамках этой хоровой ассамблеи 20-й год в этом году проходит фестиваль татарской хоровой музыки. Когда мы в 2002 году впервые начинали, у нас в Казани было 2 коллектива, которые пели татарскую музыку, профессиональную. Народные коллективы были, а вот профессиональную музыку, композиторскую музыку пело всего 2 коллектива. Я искусственным путем попросила и навязала репертуар и сказала, что вы должны, вы обязаны, вы живете в центре вселенной татар, вы в Казани живете, вы представляете татарскую культуру, на вас весь мир смотрит. И вот за 20 лет у нас появилось более 40 коллективов по республике, которые поют этот репертуар. И причем в каждом коллективе не только по 1-2 дежурные песни для галочки, региональный компонент, а полноценное отношение к татарскому классическому репертуару музыкальному. И еще потрясающе наладилась дружба с композиторами татарскими. Сейчас молодые композиторы приносят ноты этим коллективам. Я считаю, что это огромная лепта и огромный вклад всех деятелей культуры и всех деятелей хорового искусства Республики Татарстан. Я как бы только читаю и считываю вот эти желания, эти посылы и пытаюсь их реализовать со своей командой. Очень горжусь тем, что мы подружились с московской диаспорой, с татарским культурным центром города Москвы. Очень благодарна всем руководителям этого центра. И сейчас перечислять кого-то забуду, будет обидно. Вот всем низкий поклон. Зур-зур рахмат сезнең изге эшләрегезгә. Прошлый год показал, что несмотря на то, что пандемия, тяжелейший депрессионный год был,
музыка не звучала. Вот было самое страшное, знаете что? Вот мы шли по Большой Красной города Казани, а там на улице Жуковского пересечении находится музыкальный колледж и консерватория. И нет ни одного музыкального звука. Вот сейчас будете проходить там поют, играют, все слышно, кипят эти улицы, живут музыкой. А там просто мертвая тишина, как будто Армагеддон, как будто какая-то вот космическая ракета прилетела и всех уничтожила. Это была тишина. Вот это было страшно. И поэтому, чтобы эту тишину нарушить, мы придумали дистанционный конкурс онлайн. И вы знаете, и мы сейчас даже благодарны этому году вот такому жуткому, что мы вышли за рамки Республики Татарстан. Мы, оказывается, увидели, что есть столько замечательных коллективов в Москве, в Петербурге, в Минске, в Киеве, в Турции, в северных наших окраинах нашей России необъятной. Мы просто были поражены. И все это огромное спасибо вот нашей Зульфиюше, которой меня с многими музыкантами познакомила. То, что мы нашли общий язык, и то, что у нас пошел такой вот творческий тандем. Это не просто показательное выступление, это именно обмен творчеством, обмен интеллектуальными ресурсами. И я думаю, что если мы будем это продолжать, и Казань, и Казанская консерватория обогатится общением с вами, и вы от нас получите те возможности и знания, и мы поделимся с вами тем, чем умеем, чем оснащены, для того, чтобы ваши коллективы процветали и развивались, чтобы мы не ходили по кругу, чтобы у нас все время был расцвет. Хочу немножечко сказать, поскольку это не мастер-класс, а творческая встреча, хочу немножечко сказать о том, откуда вообще мы взялись как музыканты. Значит, вот у меня сегодня со мной в гостях мой супруг Айрат Акзамович Запаров. Он директор Казанского музыкального колледжа имени Ильяса Абухадиева более 10 лет. До этого он 9 лет возглавлял Министерство культуры, был замминистром по профессиональному искусству. И он про московскую диаспору татарскую, про все мероприятия, даже как устанавливают памятник Тукай, он знает больше всех нас. Вот. И что хочу сказать, что вот наш тандем, он начался в 16 лет. Мы вместе учились в музыкальном колледже, на одном факультете, дирижерско-хоровом. Мы учились у одного педагога, мы пели в одном и том же коллективе творческом. Мы поступили в консерваторию, пели в одном и том же коллективе хоровом. И занимались и практиковались у великих мастеров, профессора Семена Абрамовича Казачкова, у профессора Алевтины Владимировны Булдаковой, также знакомы с творчеством профессора Владислава Ильича Лукьянова и так далее, и так далее. То есть мы прошли одну школу, одну большую творческую мастерскую классического хорового образования. Я думаю, что эта Казанская хоровая школа, она уже славится на весь мир. Это считается феномен Казанская хоровая школа. Что в ней такого особенного? Это уникальное отношение к звуку. Звук – это не просто абстрактная субстанция, не просто соприкосновение с голосом, а звук – это душа человека. И вот через это вся выстроена философия Казанской хоровой школы. Отсюда и особенности дирижерской техники. Нефорсированный звук, легкое полетное звучание, постоянная кантилена, инкрустация в произношении, интеллектуальная подпитка и каждый раз ознакомление со стилями, с эпохой, с творчеством тех композиторов, которых касаешься. Я никогда не забуду фразу Семена Абрамовича Казачкова, который в свое время основал нашу Казанскую хоровую школу, учившись в Петербурге у Мусина и приехав через Чувашию. Он там создал капеллу филармонии, а потом его пригласили в Казань. Наполовину чуваш, наполовину еврей, душой татарин, потому что столько лет жизни посвятил Татарской республике и исполнял татарские народные песни так, как, может быть, исполняют Моцарта в академических коллективах. Такое же отношение было трепетное к татарским народным песням, как к европейской классике, мировой классике. Он всегда говорил, что нельзя
называть татарскую музыку народной, классической, она едина. Вот сегодня был замечательный класс, мастер-класс у Лилии Ильдусовны Сарваровой. Она говорила о том, что настолько татарская музыка многополярна, у нее много ветвей, много разновидностей, она многообразна. И действительно, вот нельзя сказать, что это академическое пение или народное пение. Все у татар прикрыто, потому что фонетика языка очень академична, очень все мягко. Все гласные мягкие, все гласные певучие. И отсюда и певучий полетный звук у всех коллективов. И, кстати, вот как председатель жюри нашего фестиваля, профессор Лукьянов, в прошлом году, когда прослушал все коллективы, он высоко отметил московскую школу. Да, Хамид, вам большое спасибо. Вы учились в Казанской консерватории, и вы привлекли и принесли сюда вот эту атмосферу божественного отношения к звуку, трепетного, поэтичного. И каждый ансамбль вот это продемонстрировал. Недаром все практически стали лауреатами в своих номинациях. Я сейчас очень далеко могу уйти, вы меня немножко так это выруливаете. Если есть вопросы, задавайте. И просто чуть-чуть хочу рассказать. Вот 16-летний мальчик и девочка встретились в музыкальном колледже, учились вместе, потом вместе создавали после консерватории свой коллектив, камерный хор «Хаял». Мы работали на музыкальном факультете в университете, и этот коллектив стал лауреатом международных конкурсов, хотя в этом коллективе пели ребята со всей республики, то есть это были ребята, поступившие на музыкальный факультет, имеющие разные профессии. Это были и духовики, и эстрадники, и пианисты, и теоретики, и вокалисты, все, кто приезжал со всей республики и поступал в вузы в Казани музыкальные. И вот мы с этим коллективом съездили впервые из всех татарских коллективов, можно сказать, попали в Ватикан на международный конкурс духовной музыки. Вот с нами месяц не разговаривал после этого Махмуд Нигмедзянович, фольклорист наш великий. Он мне даже руку не подавал, сказал: как ты посмела татар повести в христианскую, значит, Мекку? А я ему сказала: вы знаете, Махмуд Нигмедзянович, если мы будем все время только в Казани петь, нас никто никогда не услышит. Мы должны свои манажаты исполнить так, чтобы нас услышал весь мир. И мы повезли манажаты в собор Святого Петра, в колфаках, с косами, в тюбетейках. И мы пели, и весь зал стоя аплодировал. Потом подошла к нам японская делегация и сказала, поклонились, мы поклонились и сказали спасибо вам большое. И была аудиенция с римским папой, и он сказал, что впервые за 2000 лет существования христианской религии впервые прозвучали мусульманские песнопения в таком храме. Акустика потрясающая. Мы воспринимали это не как храм Бога, мы воспринимали как планетарную акустику, как вообще создание Аллаха, Бога. Не важно, кто в кого верит, важно, что это все Вселенная нам подарила. И вот эти мунаджаты звучали. Я сейчас хочу просто сказать, что мы блестяще закончили консерваторию, мы продолжаем работать на музыкальном поприще. Айрат Акзамович воспитывает молодое поколение в музыкальном колледже. Мы делаем в консерватории, дальше их готовим к профессиональной деятельности. И Казанская консерватория имени Назира Жиганова — это, конечно, наша альма-матер, и она всегда на передовой, она всегда делает все качественно, quality. Всегда это происходит на высочайшем профессиональном уровне, в каком жанре бы ни работали музыканты и наши выпускники, будь то вокалисты, будь то духовики, будь то дирижеры, будь то теоретики. Вот, и сегодня вы увидели, я сама была поражена, фольклорный ансамбль поет как высочайшего уровня профессиональный коллектив. А ведь это тоже ребята со всего Поволжья. Они не пели никогда такую музыку, и Лилия Ильдусовна сделала чудеса с ними. Вот сейчас я хочу вам показать два фрагмента из нашей юности, когда мы ездили в Ватикан и исполняли произведения там. Очень короткие фрагменты. И просто хочу сказать, кто будет сейчас на экране. Эту передачу делали на телевидении, и вела ее моя сестра, двоюродная сестра, музыковед, которая закончила Московскую консерваторию, Казанское училище и Московскую консерваторию, и она вела и возглавляла татарскую кафедру в нашей Казанской консерватории.
Салихова Зульфира Якубовна. Так, включите, пожалуйста. Не музыкальный театр, а Язмаш. Мы побываем с вами на Международном фестивале духовной и хоровой музыки в Риме, в Италии. Множат была Берген. На конкурсе, то нас охватывал 97-й год. за свой коллектив, естественно, как дирижера, за себя как за солистку, потому что я там исполняла сольное произведение. И еще очень сильное было волнение за тех людей, которые нас отправили на этот конкурс, диригировали. И хотелось оправдать их доверие и достойно представить национальную культуру Татарстана. Сара Садыкова Язмаш. Интересных открытий, мы и детские коллективы создавали, и также я 9 лет проработала в оперном театре хормейстером, были очень интересные творческие поиски именно в оперном жанре. Для хоровика это тоже очень интересный пласт, когда в хоре 80 человек и все практически вокалисты с большими голосами, и нужно было делать большие проекты, не только национальные, русские, но еще и международные проекты. И к нам приезжали англичане и голландцы, которые ставили спектакли, и мы как бы готовили их для заграничных показов. Вот. И дальше судьба свела так, что моя мечта сбылась. Я, когда заканчивала консерваторию, думаю, ну не может быть такого, чтобы я сюда не вернулась. Ну не может быть. И вот так получилось, что я возвращаюсь в консерваторию. И в 2002 году я начинаю работать на кафедре хорового дирижирования, а в 2004 году мне предлагают возглавить кафедру музыкального театра. И вот эта кафедра музыкального театра, она выпускает ежегодно актеров музыкального театра, есть такая специальность. Вот сейчас я вам покажу небольшой ролик. Мы делаем спектакли, мы делаем фестивали, у нас научные исследования, мы сборники издаем. То есть на нашей кафедре работают 13 специалистов, деятелей разных областей в театральном искусстве. Покажите, пожалуйста, ролик. С 2004 года кафедре музыкального театра руководит заслуженный деятель искусств Татарстана, дирижер, художественный руководитель оперной студии, профессор Альфия Ибрагимовна Запарова. Кафедра очень большая, самая, наверное, многочисленная, потому что на этой кафедре работают театральные деятели многих профессий, связанных с театром. Это режиссеры, дирижеры, хореографы, педагоги по технике речи, по сценическому движению. И вот если это все всех перечислять, это будет очень такая большая театральная труппа, очень дружная, очень яркая, каждый со своим театральным ощущением, миром. Это целая планета, каждый педагог. Вот 20 лет работы кафедры, из них я возглавляю кафедру 17-й год, и я могу сказать, что я очень счастливый человек, потому что сама очень люблю оперные театры, музыкальные театры, и рядом со мной коллеги, которые всегда дают стимул к развитию и к профессиональному росту.
За эти годы при поддержке ректората консерватории, педагогов вокального факультета и руководителей творческих коллективов начался бурный расцвет и развитие кафедры музыкального театра и главных ее основ – оперной студии и спектра музыкально-театральных дисциплин по специальностям – оперный класс и педагогика балета. Вот я как раз хотела сказать. Конечно, это Казанская консерватория, она всегда впереди планеты всей. И вот не каждая консерватория России может похвастаться таким замечательным коллективом, как кафедра музыкального театра, оперная студия. Вот сейчас я хочу вам представить нашего выпускника, первого актера музыкального театра. У нас он стал уже теперь заслуженным артистом Республики Татарстан. Айрат Ганиев, пожалуйста, на сцену вас приглашаем. И нашего прекрасного концертмейстера Екатерина Борисовна Задникова, лауреат международных конкурсов из Островской оперной студии. Пожалуйста, они исполнят романс Яхина. Как называется романс, Айрат? Сейчас посмотрим. Да. Кузлярым Иксина Злиляр. Потому что у них очень много романсов. Вот сегодня они для вас в подарок выбрали такой романс. Пожалуйста. Свет на сцене включите, пожалуйста, если можно поярче. Да, чтобы, да, спасибо. Оперная студия в Казанской консерватории была создана в 1993 году. Очень много было сделано проектов, было много руководителей и было много очень приглашенных дирижеров, режиссеров. В 2004 году, поскольку я возглавляла кафедру музыкального театра, и также пришлось приступить к этой сложной работе, возглавлять кафедру, оперную студию Казанской консерватории, поскольку это целая большая организация творческая, в которой работают масса приглашенных режиссеров, дирижеров, хормейстеров, вокалистов, танцоров, постановщиков и так далее. Вот, конечно, гордостью наших
нашей оперной студии тем, что она отличается от московской оперной студии, от петербургской. Кстати, мы возили и в Москву, и в Петербург, показывали свои проекты. Является то, что у нас есть свои татарские оперы. И вот эти татарские оперы мы показываем ежегодно, восстанавливаем, редактируем. И наша миссия Казанской консерватории — сохранить для будущих поколений шедевры нашей национальной оперной классики. Пожалуйста, покажите ролик про башмачки, а потом... 27 лет работы в оперной студии состоялось свыше 50 премьер, более 100 показов спектаклей на различных театральных площадках городов Поволжья, Москвы, Санкт-Петербурга. В 2009 году был поставлен музыкальный спектакль Джавдата Файзи «Башмачки», который был показан публике более 10 раз. Его запись вошла в архивный фонд телекомпании «Татарстан. Новый век». С 2014 года на кафедре вводится специальность актер музыкального театра. После 4 лет освоения профессии актеры сдают государственный экзамен, выступая с дипломным спектаклем. В этом же году кафедра организовывает фестиваль «Оперный карнавал», в котором ежегодно участвуют абсолютно все студенты вокального и актерского факультета. Хочется сказать также еще, что у нас был замечательный проект в 2011 году, впервые в Казани, в Татарстане, в Поволжье. Мы сделали такой проект амбициозный, предложил его нам Александр Витальевич Сладковский, чтобы мы показали национальную оперу на пленэр, на воздухе, опера пленэр, на историческом фоне в Кремле, там есть двор такой интересный перед Кул-Шарифом, и Пушкинский, да, какой пушечный, да, Пушкинский уже, пушечный двор. Даже мы приходили туда, репетировали, нам правительство разрешило. Вот мы привозили туда декорации, костюмы, мы даже отремонтировали там лестницы древние, потому что у меня солисты бегали по этим лестницам и чуть не провалились. Мы вынуждены в консерватории, вынуждена была еще реставрацией заняться. И вот был уникальный проект «Алтын Чач» в рамках фестиваля «Казанская осень». Сладковский дирижировал государственным оркестром симфоническим. И все хоры Казанского музыкального колледжа участвовали в этом проекте. И солисты, уникальный состав солистов, который сейчас, вот, допустим, Рузиль Гатин, вот, то есть, допустим, до вот этих запрещений, Рузиль Гатин начала работать для Скала, Филюс Кагиров, вы все знаете, прекрасно поет и в оперном театре, и на эстраде, Ильмира Калимуллина, и Эльза Исламова, Айгаль Хайри, и так далее, и так далее. Если всех перечислять, то этот состав ребят, он стал звездным, потому что они прошли через горнило жигановских опер, через настоящую оперную классику национальную. Это такая школа, это такое преодоление себя, это сложнейший вокал, сложнейшая вокальная техника, диапазоны очень сложные. Тесситуром просто выбиралась Жиганова такая, я не знаю, для кого они писали. Вот для кого писал Сарасаты, для каких сопрано? Для кого писал Файзи свои башмачки? Для какого театра? Они должны были играть бесподобно, владеть татарским языком изумительно, до тонкости, знать все, бетонничка элеклярна. И в то же время владеть таким вокалом, колоратура ре, сопрано. В каком драматическом театре есть такие актрисы, которые могут ре 3 октавы спеть? А это нужно было делать. Знаете, какие были у них амбициозные планы у Файзи, у Ключерева, у Музафарова, у Жиганова. То есть они мечтали о таком национальном театре, в котором певцы бы были и драматическими актерами, и вокальными, оснащенным вокально. То есть это такой театр-трансформер, чтобы они все умели делать, и танцевать, и пластично себя держать на сцене. Вот сейчас покажите, пожалуйста, отрывок «Алтын Чач», и мы потом... Вот этот проект тоже, каждый раз глядя на афиши, вспоминаешь все ситуативные моменты, связанные с этим спектаклем. Проект «Алтын Чач», который состоялся в 2011 году, это впервые в Татарстане оперный проект на open-air, на природе, у исторических стен Кремля, около мечети Кул-Шариф.
И вот все солисты и госоркестр Республики Татарстан под руководством Александра Сладковского, и замечательные режиссеры, хормейстеры. И вот все это в этой афише достойно представлено. И, конечно же, наши звездочки Филюс Кабиров и Айгуль Хайри, которые блестяще исполнили этот спектакль. Продолжение, новое поколение звезд, талантов. И сейчас Ария Алтынчач из оперы «Алтынчач» Назиба Жиганова исполнит ряд международных конкурсов Динара Тухватуллина, выпускница. В этом году она заканчивает консерваторию. своего выступления я хочу показать вам, потом будете вопросы задавать, потом можем пообщаться. Я хочу показать ролик
посвященный нашему фестивалю татарской хоровой музыки, который 20 лет проводится в Казанской государственной консерватории имени Жиганова. И хочу поздравить всех, абсолютно всех, кто к этому явлению, к этому событию причастен, потому что это большой труд души всех людей, начиная от руководителей, заканчивая родителями и теми, кто все это сопереживает, помогает осуществить. Пожалуйста, Виктория, покажите. Знаковым для всего коллектива кафедры стало участие в международных и всероссийских театральных фестивалях, таких как «Наурус», «Видеть музыку», «Классика над Волгой» и других. Концерты солистов и гастроли со спектаклями оперной студии проходили в ГИТИСе, музыкальном театре имени САЦ и Татарском культурном центре в Москве, в капелле имени Глинки и Шереметьевском дворце в Санкт-Петербурге, на площадках в Ижевске, Йошкар-Оле, Саранске, Тольятти, Зеленодольске, Елабуге, Набережных Челнах, Уфе. Финальная сцена из оперы «Алтайщач» Назима Жиганова в исполнении капеллы мальчиков, дирижер Дмитрий Железнов. Почему мы сейчас показали вам вот так немножечко? Для того, чтобы потом в начале концерта в 4 часа показать вам полный ролик о фестивале и о том, какие коллективы там у нас участвовали. Если есть какие-то вопросы, и у нас есть небольшая консультация, творческий такой момент исполнения коллективом не раз произведения Сары Садыкова «Язмаш», и они хотели какие-то получить задания, вопросы, советы, консультации. Пожалуйста, я рада к общению. Готова. Вечер. Еще спасибо хочется сказать, вы уже сказали о том, что год назад происходил хоровой фестиваль такой, и я тоже принимала в нем участие. У нас был такой необычный дуэт онлайн с девочкой Сомской. Мы благодаря вашему вот этому фестивалю теперь общаемся с ней. И тогда это очень нужно было, вы правильно сказали, депрессивное было настроение у всех. Это в нужный момент и как-то воодушевило всех. Второе, что я хотела бы сказать, вы говорили о Казанской консерватории. Я училась 2 года в Оренбурге, и у меня была педагог по хоровому дирижированию, как раз Шмелева Татьяна Николаевна. Вы, наверное, знаете, она тоже в Казачково училась, она много дала, и действительно Казанская консерватория очень сильный вуз, и многое дает для будущих музыкантов. И вот я услышала, когда пели монаржиаты в Ватикане, что очень серьезные такие произведения, хорошей обработки, с развитой полифонией, наверное, благодаря вот этим таким серьезным, сложным произведениям и обработкам вас как бы приняли, наверное, хорошо там. И мне интересно, а вот сейчас хоровая жизнь, ну и даже в оперных постановках, насколько уровень хоров сейчас, какой, в общем, в Казани? Можно узнать подробнее немножко? Спасибо большое за вопрос. Мне кажется, что хоровое искусство, оно вот так же, как и мы говорили об этнографии, о фольклоре, оно не стоит на месте, оно развивается. И мы умеем сохранять традиции наших мастеров, петь классично, петь традиционную музыку хоровую. Это и европейская классика, это и татарская национальная классика. Но также мы уже сейчас идем в ногу со временем, и мы поем современные хоровые и произведения, и циклы, и кантаты, и оратории, мессы.
очень много опер уже национальных создано, и в оперном театре пошла какая-то такая волна хорошая в сторону исполнения национальных эпосов. И мне кажется, что мы сейчас в таком очень хорошем состоянии. Можно сказать, что у нас идет прогресс в этом плане. Вот даже я хотела еще под конец подарить вашей библиотеке такой замечательный сборник. Здесь произведения татарских композиторов, которые исполнялись на фестивале. Есть такой еще фестиваль, который проводит Госсовет, проводит Татарстан новый век. Такое общественное движение, есть Татарстан новый век. И если вы помните, у нас в жюри сидела Тархан Абдрахмановна. Она проводит свой фестиваль студенческих хоров по всей республике. Он называется «Мы разные, но мы вместе». Она, несмотря на то, что закончила юридическое образование и работает в Госсовете, она первоначальное образование ее дирижер-хоровик. Она закончила хоровое училище, и поэтому для нее хор — это всегда ценно, это всегда такое воспоминание юности. Поэтому все, что может, она тоже как бы привносит и помогает. И вот она подарила вашему центру 5 сборников в библиотеку. Пожалуйста, пользуйтесь. И там очень интересные, красивые сочинения современных татарских композиторов и композиторов-классиков. Уровень хоровых коллективов высочайший, то есть конкурентоспособный. Все практически детские хоры Казани и республики ездят на международные конкурсы, становятся обладателями гран-при. Вот я говорю, что вот эта пандемия 2 года, она тоже интересную такую шутку сыграла со всеми. Значит, те произведения, которые они исполняли на фестивале татарской хоровой музыки в ВКЗ, мы очень качественно записываем. Они сделали нарезки и отправили по всем международным конкурсам, и практически все коллективы стали обладателями гран-при тех конкурсов, куда они отправляли свои нарезки. Во-первых, это уровень звуковой, это чистая интонация, это красивые дети с сценическим мастерством, то есть с ними очень хорошо работают. И это прекрасная акустика большого концертного зала имени Салих Сайдашева. Все это вкупе дает такой высочайший уровень. Конечно, взрослые коллективы шикарные, студенческие хоры. В музыкальном колледже 4 только хоровых коллектива. Вот, это теоретики сейчас запели в музыкальном колледже. В консерватории блестящий хор. Я считаю, что тот музыкант, который когда-то соприкоснулся с хором студентов консерватории, это счастливейший музыкант, потому что это хоровой оркестр, это все голоса, все тембры представлены, это потрясающая техника. Очень много можно говорить на эту тему, это можно целый вечер этому уделить. Вот, и как раз к вашему вопросу, Шмелева Татьяна Николаевна, она закончила Казанскую консерваторию, когда заканчивала, у нее был самый большой народный хор. Из ДК Ленина она вышла с таким большим народным хором. Мужчины целый ряд, человек 20, женщины в красивых костюмах. Мне довелось тоже у нее 1 год учиться до ее отъезда в Оренбург. Потом она вернулась в Казань и начала преподавать в Казанском музыкальном колледже. Блестяще это делает. Так что видите, как вот мы все ветви одного древа. Я ответила на ваш вопрос? Да, пожалуйста, слушай. Спасибо вам, Галина. Я первый раз на вашем мероприятии, понравилось. У меня один вопрос. Почему в опере нет татарских мелизмов? Ну, мы опера, это же, не знаю, она же пришла на признак. А вот мы, как бы, в первую очередь, должны продвигать свою культуру. Сейчас отвечу вам на вопрос. Значит, что интересно, когда приехал первый год работать к нам, вот взгляд со стороны, да, приезжает Александр Витальевич Сладковский, его назначили главным дирижером государственного оркестра нашего. И он вот предлагает нам такой совместный проект с консерваторией сделать оперу «Алтынчащий». Приходит с клавиром, мы с ним садимся, играем, все, и он сидит, и у него слезы в глазах. Я говорю, а что, Александр Витальевич? Он говорит, ну пробивает просто до мурашек. Он говорит, вот все говорят японской культуре, японской, все восхищаются Востоком. Вот где Восток, вот где слияние Европы, Запада, Востока, Азии, все, что вместе. Ведь у Жиганова все мелизмы прописаны. Он это тщательно сохранял, он не нарушал мелизматику Салмакина, Зангилярна, он все это сохранял. И поэтому оперу «Алтынчащий» европейский певец не споет. Ее может спеть только носитель языка. Вот
прекрасно эту арию Джика может спеть. Хайдар Бейчик пел, да? Сейчас поет Филюс Кагиров. Сейчас у нас новое поколение Ильгиз Мухутдинов. Они в оперном жанре, в оперном театре, они поют, сохраняя всю мелизматику. И дирижер симфонического оркестра вынужден ждать, пока тот эти все кудряшечки сделает. И ни в коем случае он не будет ему говорить: ой, здесь вот так написано, здесь 2 такта паузы и все. Пока он не зальет вот эту всю красоту своей души через голос, через пластику. Вот и дирижер должен быть национальный. Но в то же время, я сейчас хочу сказать, у нас в оперном театре работает итальянский дирижер Марко Боэми. Он сначала дирижировал только итальянскими операми, первые годы своей работы. Потом он перешел на русскую оперу. И иногда касается и татарской оперы. И вы знаете, он ее чувствует. Вот итальянец ее чувствует, вот этот мелос, вот это дыхание, и он дает раздышаться солистам. Конечно же, в оперном театре сейчас есть потрясающие оперы «Семья», да? Есть опера «Любовь поэта», там тоже мелизматика сохранена. Там нет такого, что ты закрываешь глаза, слушаешь, и это звучит только по европейской манере. Европейская манера пения вокальная плюс специфика, вот этот национальный колорит. И мы очень рады, что у нас сейчас появляются новые композиторы, молодые композиторы. Эльмир Низамов написал оперу «Кара Пулат». Там такие темы до слез. У него есть мюзикл «Алтын Казан», который мы исполняли в Казанской консерватории, делали премьеру. Тогда он называл ее рок-опера. Даже в жанре рок-оперы, в жанре мюзикла он сохранил все переливы национального мелоса. Вот мне кажется, что поэтому у нас мало пишут оперы, потому что здесь есть специфика. Вот здесь нельзя штампы, здесь надо обязательно учесть. И поэтому у нас вот каждая опера — это как на вес золота, как изумрудина, ожерелье. Есть еще какие-то вопросы? Если нет, то может... Да, просто проконсультироваться. Мы очень хотим послушать, как вы поете, Язмаш. Я вам показала то, что я делала со своим камерным хором. Пожалуйста, исполните нам свое, покажите творчество свое. Сара Садыкова, Язмаш. Проходите, пожалуйста. Да, давайте. А я вас не нужно песню на руку взять. Если бы не знали, вы знаете, абсолютно, вот когда сделали нарезку, да, а потом мне Зульфиш присылает эти ноты, я говорю, надо же, какое совпадение. Наоборот, это хорошо. Она же как народная уже эта песня. Можно исполнять ее по-разному. Назовитесь, пожалуйста. Ансамбль татарской песни «Мирас». Руководитель музыкальный Эльнара Нигматуллина и директор Танизя Кармышева. Во-первых, я что хочу сказать. Это уникальные коллективы, да, то, что вот здесь вы делаете, это просто здорово, потому что вы не музыканты в основном, вы любители, вы это с такой душой делаете, и у вас такой какой-то особый тембр появляется в голосе. Я бы вот первый куплет спела акапелла унисон. Вот чтобы они... Да, дальше будет. Я видела развитие. Ну, вы очень сложную партитуру взяли для них. Это, конечно, высший... Поругайте ее, да, поругайте ее. Но это высший пилотаж.
Наташ, вот если вы сначала поставите на дыхание, на унисон, на эту кантилен, чтобы они ее распели, да, и вот давайте сейчас прям попробуем, как тон, ну так, я замажу, не слова, какого-то анализа. Вы потом не возьмете, да? Дайте, пожалуйста, да. И, пожалуйста, если можно, не просчитывайте темпоритм, ладно? Да, я знаю, что она не дирижер, она вокалистка, она такая большая молодец. Потому что она это делает, это альтруизм полный, просто вот низкий поклон. Вот все вот так занимались и воспитывали, и приглашали, и такая демократичная обстановка. Видите, как даже ругают. Говорят, что берете сложное. Надо брать сложное. Знаете почему? Чтобы расти. Всегда нужно на преодоление, всегда надо быть в такой неспокойной обстановке, чтобы себя развивать. Дальше, не успокаиваться, да? Вы очень красиво поете, у вас у каждого разные тембры и красивые тембры. Сейчас хочется объединить все это воедино, чтобы прям такой гуманский хор, да, лентой такой прям широкой, как говорили великие вокалисты, Фишер Дискал, надо петь так, как будто флаги над зданием развиваются. Вот такой поток дыхания, поток звука должен быть, да? Давайте попробуем. Тон, дайте, пожалуйста, еще раз там. Вы не считаете, ладно? Они очень хорошо по математике разбираются. Просто поднимаем руку, просто им улыбаемся. Левую. Да, лев, не надо, а вот так не надо давать. Пожалуйста, не надо. Поднимайте руку, левую тоже поднимайте. Вот так вот улыбайтесь сейчас, да, все. И вместе поем просто мелодию в унисон. Пошли. Эй, тон. Я знаю. Еще раз, да, тихо. Я знаю.
экзекуцию. Вот там снимать надо. Здесь оставить камеру. Hayırlı kеш, hürmetli тамашачылар, кадерлі қонақтар. Добрый вечер, дорогие гости! Мы рады приветствовать вас на концерте «В душе весна» в рамках юбилейного фестиваля татарской хоровой музыки. Biz sizni ko'ngilda yoz degan konsertimizda salomlaymiz. Mening tirishligim ham ishlarim boshqa ketmasin. Agar millat meni iltifot etib esga olsa, shul mening maqsadim, tilagim ham baxitim. Men senga yaratimni siyladim, ey millatim. Men ishonamki, sen de meni do'st ko'rarsan. Abdulla To'qay. Приглашаем на сцену председателя региональной общественной организации Татарская национальная культурная автономия города Москвы, заместителя председателя Совета муфтиев России, члена Союза писателей Республики Татарстан Фарисова Фарита Фарисовича. Приглашаем на сцену заслуженного деятеля искусств Республики Татарстан, профессора кафедры хорового дирижирования, заведующий кафедрой музыкального театра, художественного руководителя оперной студии Казанской государственной консерватории имени Назипа С. Чижиганова, художественного руководителя фестиваля татарской хоровой музыки Запарову Альфия Ибрагимовну. На сцену также приглашаем заслуженного артиста Российской Федерации, художественного руководителя Татарского культурного центра города Москвы Шигапова Ильдара Хамидовича. Заслуженный работник культуры Республики Татарстан, руководитель Татарского культурного центра города Москвы Хусаинов Анвер Умарович. Лауреат международных конкурсов, член оргкомитета фестиваля татарской хоровой музыки в городе Москва Хабибуллаева Зульфия Тимирбековна. İstemezseniz hürmetli dostlar, kan kardeşlerim, milletteşler. Barınızındı. Şiir günülden selamlıyım. Ayrıca bizning sekemli xotin qizlarimizni. Söz başlar aldığından elken bunumuzga rahmetim sizge bildiresim kile. Siz bizge yaratkan elimizde, yaratkan tuğan yağımızda, tilisi koysa vakitta hamurunda içraşı olu mümkünlüğü birdegiz. Şuluk vakitta bir-birimiz bilen irken edip, rahatlanıp, Tatar dilimizde sileşede alabız. Ata-babalarımız bizge bir güçlü hamlık nigiz kıldırgan. Bu nigizni oyak aslarımızda duyu zor bakıt menimce. Moskov Tatarlarının terin, Moskov Tatarlarının tamarları tiringe ketken. Doğan elimizin iğrek türünden, tamarlardan ayrılıp da big zor megapolis yaşa Tatar bolunu saklap kalı big ağır. Tatarça tuğabız, Uruşa yuabız, Uruşa belebez, Uruşa kelebez, Uruşa uylыбыз, Uruşa жылыбыз, Uruşa uylыбыз, Uruşa жырлыбыз, Uruşa aşыбыз. Tatarça үләбіз, Tatarça үмәбіз. Но Татар иылaf boyunca Tatar kişisi ol babası Tatar bulgan kişisi түгіл, ol anıqları Tatar bulgan kişisi. Biz bugün bizge kelgen big zor konuklarımız. Konuklarımız ol Allah'ın bölegi. Hem biz konuklarımızga жайлы şartlar tudurga deyiş. Alfiye Hanım, big şart sizni көрüge. Tizlenip burek salıp sizni yaratırız.
Кадыгумчы гафуитнәм тик кирәклек кенә миңа рус теленә күчәргә мәҗбүр итә. Чөнки безнең арабызда бик күп башка милләт кунаклары да бар. Я приветствую всех тех, кто пришли на наш великолепный вечер, великолепный зал. И первое, что я бы хотел, конечно же, поприветствовать нашего президента Акчурина, президента региональной организации Акчурина Расим Сулейманович, которому в этом году юбилей 90 лет. Давайте поприветствуем его, это обязательно передадут. И, конечно же, наши гости, самые высокие гости из Татарстана, которые, без ложной скромности скажу, как они нас встречают в Казани. Они приподнимают нашу культурно-национальную автономию в нашем лице всех татар Москвы. Большое вам спасибо за то, что вы есть, и обязательно передайте Давлату Алиеву. Он сам виноват, что мы его любим и хорошо к нему относимся. Так, будете говорить вас? Нет, сначала вы скажите, как вам хорошо здесь, какие мы хорошие. Hayırlı kеш, қадірлі достар, тамашашылар, туғандар, коллегалар. Сізге бик зор рахмет. Шу қадар матур бәйрәм иштырғаныңыз үшін. Біздің белән бергә матур иттереп, яшәп, иҗатта, рухи байлык күтәреп, татар телебезне саклап, милләтебез бик бай, милләт кешеләр бик рәхәт, күңелле, ирләребез кайнар, джигитлар, хатын кызлар бик күркәм, бик иркә, бик матур, һәм дә ки эштә бик көчле хатын кызлар. Безнең илебез бик бай. Шагыйрьләргә, композиторларыбызга, рәссам ясаучыларга, түрәләребезгә, хуҗаларыбызга бик зур, бик көчле безнең милләтебез. Югалтмыйганы. Менә безнең поколение югалтмыйганы. Менә киләчәк буыннар, киләчәк безнең балаларыбыз югалтмас микән? Менә шуның турында уйларга кирәк хәзер. Иделебезне саклап, Казаныбызны саклап, Мәскәү татарлары, Петербург татарлары, Россия татарларын саклап. Менә без аны эшләмәсәк, башка милләт аны эшләми. Шуңа күрә без үз телебездән үз җырларыбызны җырларга тиеш. Аларны югары профессиональ дәрәҗәгә күтәрергә тиеш. Менә безнең шундый миссия сезнең белән. Менә бу фестиваль Казан дәүләт консерватория 20 ел буенча үз җилкәсендә күтәрә. Бик зур эш бит бу. Менә 20 ел арада 15 меңнән артык баладан тотынып картка кадәр, өлкән буынга кадәр бөтенесе җырлыйлар татар телендә, татар классиканы, татар көйләрен, халык көйләрен, һәм дә ки менә хәзерге заманда җырларны да җырлыйлар. Композиторларыбызны үстерәбез, дирижерларны үстерәбез, җырчыларны үстерәбез. Аллага шөкер, Казан дәүләт консерватория Наҗип Җиһанов исемендәге бик зур элемтәдә Мәскәү түрәләр белән, Мәскәү хуҗалар белән менә бу зур матур йорт Дома Садулаева дип әйтәбез. Бу бит кирпичтән генә ясалган йорт түгел. Монда күпме көч кергән халкының, күпме монда истәлек, һәрбер сантиметр, миллиметр искә ала сезнең бу булачак килгән буыннардан, электән килгән буыннардан, менә сезнең иҗат кешеләре. Ничек алар монда тырыштылар? Ничек алар Мәскәүнең түресендә Тукай памятнигын куйганнар. Менә сез шулкадәр зур эшләр эшлисез. Менә бүгенге мероприятие бик зур вакыйга. Казанлылар да карыйлар бу мероприятияне. Бездән сезгә чын күңелдән зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Фәрит Фәритович. Гел елмаеп кына, матур гына иттереп безне каршы аласыз. Менә иҗади коллективларыгызга бик зур рәхмәт. Зульфия ханымга бик зур рәхмәт. Илдар Хамитовичка бик зур рәхмәт. Барча килгән кунакларга бик зур рәхмәт. Без хәзер бик тиз генә дипломнарны, фестиваль дипломнарын
бүләге тигәле, онытмасыннар, коллективлар чыкканда аларга айрым бүләкләр ясыйбыз, яме? Рәхмәт сезгә бик зур. Зур сәлам Казаннан сезгә. Бик зур рәхмәт. Анормаш, салмагыз. Зур рәхмәт, мәңге рәхмәт. Бик зур молодец. Рәхмәт. Продолжаем церемонию награждения. От имени Татарской национальной культурной автономии города Москвы благодарность вручается Запаровой Альфие Ибрагимовне. Благодарность вручается Сарбаровой Лилии Ильдусовне. Лилия хану, Лилия, көтәбез. Благодарность вручается Ганиеву Айрату. Благодарность вручается Тухватуллиной Диляре. Благодарность вручается Зарифовой Екатерине Борисовне. Благодарность вручается Садыковой Виктории